Снова в путешествие. Всем привет! Всем привет. Мы снова в Хабаровском аэропорту. Да, только немножко в другой локации, нежели в прошлый раз. В прошлый раз мы были в кафе «Мишка», сегодня мы в кафе «Спартан». Это такая уже наша маленькая традиция. Посидеть в кафе перед вылетом. И куда же мы направляемся? Мы отправляемся на Сахалин. Интересный выбор. И почему он такой пал? Потому что мы на Дальнем Востоке. Да, здесь не такой большой выбор, куда можно полететь. И мы приняли решение, что в этот раз мы посмотрим Сахалин, что он из себя представляет, посетим интересные места, запланировали много, расскажем мало, лучше посмотреть самим. Мы приехали на нашу первую локацию. Сейчас я буду проводить вам рум-тур. Это не как в прошлом году у Ялте будет. Я не буду здесь плакать, но только если отчасти. Это наш маленький геокупол. Идемте со мной. Тут у нас небольшой шкафчик. Вешалка. И основная комната. Я даже не знаю, как ее назвать. Вы только посмотрите на это. Это же мечта. За окошком море. Тут проектор. Ты просыпаешься с шикарным видом. Тут такая обеденная зона. Он не очень большой, но очень классно продуман и сделан. Тут даже есть второй этаж. И мини-кухня. Не снимай вот здесь эти раковины наши грязные. Все очень продумано. Здесь даже есть мини-барчик, но мы его еще своим тут заставили. Но вот мини-барчик, все предусмотрено, микроволновка, посуда, все есть. Идемте. Еще одна немаловажная комната. Это ванна. Пока идем в ванну, покажу вам шкафчик. И самое главное, гвоздь программы, чуть не забыла. Вернемся. Посмотрите на это чудо техники. Это проектор, который мы обязательно сегодня будем смотреть. Обязательно. В обязательном порядке. Ну, пройдемте в еще одну немаловажную комнату, как я уже говорила. Это санузел. Включим свет. Оператор. Проходим. Посмотрите. Все, что нужно для жизни человека. Все здесь есть. Какая шикарная душевая. Давайте теперь пройдем на нашу терраску. Сегодня потрясающая погода. На улице солнечно. Знаете, что меня удивило? Больше всего, наверное. Это гамак. Нам сказали на нем не прыгать. Мне даже страшно на него садиться. Ну ладно. Поэкспериментируем. А! Страшно вообще. Но прикольно, в этом что-то есть. Я надеюсь, я сейчас не полечу вот так вниз. Ну, здорово. Как теперь встать? Пройдемте в нашу мангальную зону. Там тоже много чего удивительного и красивого. Во-первых, вид. Только посмотрите. Шум прибоя, волны. Красота. Это наш чан. Он будет готов вечером. И
зона готовки и отдыха. Что вы на это скажете? Это мечта. Это просто мечта. Еще удивительно, что мужчины с моря что-то гребут мешками. Мы сейчас все выясним. Пошлите на море, проверим, что они там тащат. О, Это такой в аквариум надо, да? это деликатес. Сейчас будем на мангал и Знаешь, потом какие они хрустеть. огромные, эти водоросли, вообще Да. капец. Хорош, я добыл нам Вот и первый дары улов. моря. Дары моря. Вот и первый наш улов. Спасибо большое.